Че? Работает? Это мы билет покупаем. Дай мне один билет. Сейчас поедем на поезде в Ландау. А что, давай там сядем? Вон там сядем где-нибудь. Садись в окошко, да? Опс. Первая станция. Так, ну вот так мы приехали на вот этом цуге. Делали уже пересадку, это уже другой. Пойдем в город. Так, вот испробуем наш Aufzug, ну то есть лифт. Это вот мои коллеги делали. Я еще тогда не работал, когда они здесь его делали. Хоть прокатиться на своем творении, а то мы это, ну, наверное, вниз. Ну, это 0 на 0. А то сколько делаем и не катаемся ни разу. В другую сторону. У меня вот куча велосипедов, мотоцикл даже. А это канал такой, тут перекрывается, наверное, и вода поднимается выше, потому что тут есть рядом озеро. И этот канал с озером соединен. Чтобы в озере воды пополнить, здесь перекрывается и канал. А это мы в парк приехали. А эти двое к нам в гости пришли, да? Чё ты шипишь? Мы должны уйти. Уйти? Мы должны уйти? Может, пожрать требуют? Сейчас как долбанет. Да? Три литра. 70 евро. 3 литра. 40 евро. А это сколько литров? Тоже 3 литра, да. 55. Вот так.
Водка Абсолют 3 литра, 40 градусов, 89. Тут все трехлитровое, да? И вот это, и вот это. И вот цены такие. Ну, видно, наверное. Приезжай, Серега, бухнем. Вот такие еще есть водки. Белая березка. Да. Это в немецком магазине, да, видишь, по-русски называется водка. Байкал, вот Байкал есть, видал? Сколько он? 0,7, 13 евро почти. Амстердам. Вот 5 озер есть водка. Вот цена такая 9 и 10 евро. Империал 13, 14. А тут что-то другое уже пошло. Ну, спиртное, но я не знаю, что это. Вот здесь продается водка Ельцин. О, она дешевая совсем. 5 евро, считай. И разноцветная, видал? Красная, желтая, зеленая, прозрачная. Вон сколько. Всякого цвета тебе. Вот Пушкин. Да, да, Пушкин. А это что? А, тоже Пушкин. Black, red, красный, черный. Российская корона. Федерация, по-русски даже написано, видал? Это не русский магазин. Вот столичная. Грасовка какая-то, хер поймешь. И вот московская, вот мы ее бухали, вот когда в бусе ехали. А вот Горбачев тоже разноцветный, черный, желтый какой-то, блядь, синий. И опять Ельцин, ну нифига вообще, смотри какая. Типа запотевшая снизу. Почему? Нет, ничего. Только один маленький. Артур, по тебе кошелечек. Пойдет что-то? Вот, хороший, да? 30 евро. О, он нехороший. Ну что? Не, ну если мы поедем там, поехали, тогда лучше там. Тут у нас уже новогоднее настроение. Всякие новогодние штучки продают. Маловатые. Это, наверное, маловато? Вот у вас тоже, да, такая антиреклама курения, там, рак языка, всякая хрень. И вот такие фунфырики еще продаются. 200 миллилитров. Вот это сколько у нас тут? 100 грамм.
это они уже видели и знали.